они несут большую нагрузку, в первую очередь, в плане нашего воссоединения. Нас искусственно разделили, но в душе мы все остались одним народом, как и раньше. Поэтому, я думаю, эти встречи, они позволят нам сначала на уровне ветеранов, потом на уровне действующих сотрудников, так, чтобы мы могли Жить, работать, как раньше. Я, конечно, волнуюсь, потому что впервые в вашем городе. Хочу всех вас поздравить с 68-го освобождения города Харькова от немецко-фашистских захватчиков. Пожелать всем здоровья, счастья. свойте делегации Белгородчины, с которым мы впервые установили в прошлом году первые дружеские контакты и уже посетили третье ратное поле России, это Прохоровское поле. Руководителю делегации, председателю ветеранской организации ФСБ по Белгородской области Искринскому Валерию Викторовичу. Уважаемые сограждане. Я почему обращаюсь именно так к сограждане? Потому что большинство из здесь присутствующих родились и прожили основную жизнь в той великой стране, которая выиграла самую страшную войну, известную в истории человечества. Я являюсь представителем города воинской славы, города первого салюта, города Белгорода. Я передаю искренние поздравления с вашим праздником, днем освобождения города Харьков. И, кстати, этот день является последним днем русской битвы, великой битвы, которой, после которой уже, в общем-то, не было каких-то крупных побед фашистской Германии над советскими войсками. Город Харьков являлся и является центром, одним из центров, больших центров науки, техники, в том числе и по созданию военной техники. Белгородская область является в настоящее время центром железородного края, из которого выплавляется очень качественный металл. Харьковчане в свое время создали великий танк, Великой Отечественная война, который стоит здесь. Вот. Я хочу поздравить вас еще раз с праздником и пожелать, чтобы из российского металла никогда на предприятиях Харькова ни одного вида оружия не было сделано для того, чтобы поссорить наши народы. Расул Гамзатов писал, мне все народы очень нравятся. И трижды будет проклят тот, кто хоть однажды попытается какой-нибудь народ. И в конце у него есть заключение, что у каждого народа свои гады. И в этом весь народ винить нельзя. Здесь выступали участники освобождения Харькова. С нами вместе не мог приехать человек, легенда, который служил в Белгородском управлении, который во время войны служил в военной контрразведке, которая была на фронте, которым командовал Бонин. Но здесь есть писатель Журафов, который написал книгу о нем. Эта книга будет сегодня подарена этому музею. Еще раз поздравляю всех с праздником. Желаю вам самого хорошего и, главное, здоровья. Будем живы и будем дружны. Спасибо. Позвольте предоставить слово участнику боевых действий в Афганистане. Заступнику председателя Совета Союза ветеранов СБУ в Харьковской области Риценко Михаил Петрович. Сановые сябры, уважаемые товарищи, браты украинцы, браты белорусы, браты россиян, мы славянский народ. Ми сюди з Вигородщини, з Брянщини, з Харкова, щоб поклонити, поклонитися цій священній землі, щоб поклонитися пам'яті тих, хто загинув не тільки в незвінені Харкова, а і великі вітчизняній війни. Я дорогі мої, за те, що ви передали нам життя, життя мого покоління, життя моє і мого покоління дитинство було спалене війною. Ви знали, що таке війна? Ми бачили її. Переживав. Як нас не ганяли від дитину? Ми приїхали покладитися сім'я і Іваном Степановичу Коні, який командував слідці, іменував Харківської операції по звільнення Харкова. Я дуже вдячний і вдячний моїх колегам, послужби по безпеки. По хатківській області, за те, що ви приїхали до нас, за те, що ви з нами, що ви розділяєте нашу радість і горе. Ми разом. Ви знаєте, знаходячись в Бресті, в цитаделі, в з Бреста, Брезькі. Отеці, мені запам'ятались, теплі слова Блища. О, з Харкова приїхали, з України, яка була радість, яка була гордість, що ми єдині. Ми зустрілися <кій> сьогодні і ще продовжиться зустріч. Не раді <кій> поділу труби чи... У кого більше газу чи у кого менше надто. Ми приїхали не торгуватися. Ми приїхали сюди і з'єдналися для того, щоб кріпити дружбу, дружбу наших братів. Нас з вами. І хай, мабуть, беруть керівники держав, мабуть, з нас будуть прем'єр. Що дружба єдинство Славянських народів, народів це непорушна твердь. І її ніхто не зламає. Через серце не можна прокласти кордону, бо ще нас не буде, якщо він буде закладений через серце. Багато хотілося говорити, але не хочеться втомляти вас, дорогі мої. Брати, побратими, друзі, гості, мої заслуживці, бувші, передавайте, хай молоде покоління, передає завжди моє прохання, наше прохання з вами про те, що треба кріпити дружбу, взаємодії, ділитися тим з другим і горем, і радістю, і чим більше ми будемо людяними. Тим більше нас зрозуміють. Зрозуміють окремі, я маю на увазі керівники. Нам з вами ділити нічого. Мені хотілося б визнати, поклонитись нашим ветеранам за ті теплі слова, Поклонитись нашим братам із Білорусії, із Росії. эти крепкие слова. Счастья и радость всем нам, здоровья и сила. И в святом вас, дорогие мои друзья. Как вы жизненную позицию, никак не успокоитесь. Товарищи, мы уже много говорили о войне, о том, что было плохо, когда война, о том, что тяжело жилось людям, но все-таки мы все пережили вместе и все трудности и победили. Советский народ всегда выдерживал все и мог победить такого сильного врага. Но я хочу сейчас, я как коммунист, 50 с лишним лет, хочу сказать, мы любим белорусов, мы любим россиян, мы любим дружбу народов. И мы хотим, чтобы наши народы были всегда вместе, чтобы мы дружили и не смотрели, не обращали внимания на тех руководителей, которые стараются разъеднать наше государство. Мы не под, не, дадим, не поддадимся такой э, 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 этих э, руководителей, которые горе-руководители. Они стараются рассорить нас, а мы не будем поддаваться. И я думаю, что белорусы и россияне... Мы сильные и украинцы, нормальные люди, которые не, не поддаются этим всем влияниям отрицательным. Да? И будут все дружить, и мы все равно должны подписать таможный союз. Мы должны дружить с этим государством, мы вместе победим. И всегда вот этих людей, которые предают государство, которые предают людей, которые не дают нормально жить людям. Я хочу, чтобы наш народ все-таки смог выдержать вот это взять власть, власть, взять в руки народа, чтобы народ руководил, а не те, которые олигархи у власти сейчас, и которые просто издеваются над народом, который живет в нищете. Вот. И в общем, я хочу большой дружбы, хочу дружбы наших народов, и чтобы мы все были крепки духа и боролись за лучшую жизнь. Я желаю вам всем здоровья, благополучия, всем нашим представителям и всему народу Беларуси и, России, и всем всего самого доброго. Здоровья. Наверное, сам Всевышний как бы такую погоду нам дает. Во-первых, не так жарко нам, а это, очевидно, будем понимать, как слезы печали, горести, вот эти, весельные дочек. И от общественности Дерачевского района, буквально несколько слов э -э, хочет сказать Шатун э -э, Борис Николаевич. Мне не представил депутат Дерачевского района Совета, первый секретарь Дирачевского района Комитета Коммунистической партии Украины. Рея Великая Отечественная война, это было большое горе. Почти каждая семья понесла потери. Кто-то погиб, или отец, или брат, или родственник. Какие. Но тем не менее наша страна выселилась. Фашистская Германия ставила своей целью оставить около 10% населения Украины а для обслуживания немецкой армии, остальных уничтожить. Дошло до того, что даже вывозили землю в чернозем с нашей территории. О том, что они к этому стремились, к уничтожению населения, говорит, хотя бы тот факт, что Харьков когда они захватили, было 900 тысяч человек, жителей, а когда наши освободили, было 190 тысяч населения. как бы сейчас некоторые историки не пытались перекрестить так бы называемые историки, а все-таки правда состоит именно в том, что именно наша советская армия, наш народ, под руководством коммунистической партии, которая в то время была руководящей, одержали победу над злейшим правом человечества, над фашизмом. Наш народ показал мужество и ройство. Грецло говорит хотя бы вот такой факт, что 200 человек повторили подвиг Александра Матросова. То есть закрыли своим телом амбразуру для того, чтобы меньше погибло их товарищей. Около двух тысяч, повторяюсь, украинцев было присвоено самое высокое звание Героя Советского Союза. Победил наш народ не только благодаря мужеству и отваге нашего народа, наших солдат, а еще благодаря тому, что наша страна, Союз Советских Социалистических Республик, была единая, была дружба между всеми народами Советского Союза. И вот на могилах, когда мы читаем фамилии, то мы видим фамилии и русских, и украинских, и белорусов, и узбеков, и казахов, здесь узбекская дивизия Манара проходила. Но ну, благодаря этому победила наша страна, фашизм, когда единство, все были единые, они разъединены. Низкая, вечная память воинов поимших в борьбе за свободу и независимость нашей родины низкий поклон ветеранам, которые оставшиеся в живых, которых, к сожалению, все меньше и меньше. Поздравляю с праздником, днем освобождения Харьковщины от немецко-фашистских захватчиков. Желаю вам крепкого здоровья, счастья и успехов в жизни. Спасибо за внимание. Спасибо за внимание. Поступим следующим образом. Сфотографируемся или пойдем в музей. Сейчас половину группы вот так вот. Мы две группы. Половину независимости вот давайте вот так будут заходить. Через пять минут пойдет вторая группа, чтобы из зала в зал переходить. Да? Да, да? может быть мы белорусских товарищей отправим и несколько россиян, кто пожелает. Да. Не россиян, а несколько... Да-да-да. Давайте Так, будем... ну пожалуйста, не будем Заходим, делиться. Давайте. Отсекли, три минуты подождали. подождали. Пожалуйста, пожалуйста. Так, ходите. Да. Принимается. Да. Музей очень хороший. Кто не был, ну рекомендую просто посетить. Хорошая пара, ну, мы просто наблюдаем полюбуемся. Вот. Прям так. И давайте вот подождем на вас. あっ <music> <music>